Друзья, всем привет! Сегодня хочу немножко рассказать о курочках, показать вам. Давно не было видео на эту тему. Вот, например, появились в этом загоне со взрослыми курами у нас еще такие породы, как борковская барвистая, полтавская глинистая. Вот такие замечательные курочки. И геркулесы. Вот тут где-то еще бегают. Вот там. Вот. И рассказать о таком заболевании, как микоплазмоз, которое посетило наше хозяйство недавно, около месяца назад. Во всем нам помог разобраться ветврач. Спасибо ему большое. Мы обратились в ветклинику, в районную ветклинику. И ветврач, который нам помог разобраться в этом всем, поставить диагноз, назначить лечение, рассказал про антибиотики, которые нам следует применять. Вот какие еще мероприятия нужно провести. В принципе, мы и до этого подозревали, что это может быть микоплазмоз. Но как бы лучше советую вам обратиться в ветклинику ближайшую, где как-никак могут на это обратить внимание и рассказать, какие меры нужно предпринять, назначить лечение. Ну, как бы лучше не заниматься самолечением, а обратиться в специализированные ветклиники. У наших кур появились такие симптомы, как сонливость. Куры как бы не были такими активными, как до этого. Отсутствие аппетита, такой, как был до этого. Чихание, какие-то хрипы, которых не было до этого. Куры как-то резко поменялись. И я понял, что что-то не то. Ситуация ухудшалась. И поэтому обратились в ветклинику. Лечили мы кур антибиотиками теланового ряда. Это был телан тартрат. Антибиотиков теланового ряда достаточно много. И поэтому, не все они как бы есть в одном месте, в одной ветаптеке. И поэтому лучше подбирать индивидуально, под каждый случай, отдельно. Потому что, например, у нас в ветаптеке есть не все антибиотики, некоторые под заказ идут, некоторые легче самому заказать в интернете. Но мы лечили теланом тартратом, разводили в воде перорально, как и было написано в инструкции. Вот. Всю информацию относительно антибиотиков можно прочитать в инструкции или в интернете, поэтому тут легче вам самому разобраться. Скажу, что лечение проводили по схеме 3 дня пропойка антибиотиком, 2 дня чистая вода и 3 дня обратно пропаивание антибиотиком. Вот такая схема нам как бы помогла с первого раза. Параллельно проводили лечение однохлористым йодом, вернее его парами. Его мы применяли для всей птицы в нашем хозяйстве, а именно это индюки, бройлеры, 2 поколения цыплят, которые на то время содержались у нас еще отдельно. Теперь они содержатся все вместе. Мы все стадо объединили. Красивая курочка. Поэтому антибиотик и обработка парами однохлористого йода проводилась для всей птицы, которая содержится в хозяйстве. Даже если у нее нет признаков этого заболевания, как это было в нашем случае, индюки, бройлеры, цыплята не имели никаких признаков заболевания, их имели только куры, взрослые поголовье кур. Вот. Но лечение нужно проводить для всей птицы. Где-то на 6-7 день после начала лечения мы начали замечать, что
те признаки заболевания, которые были до этого, начали исчезать. Их стало, ну, как бы они стали не так ярко проявляться. Хрипы, чихание у кур исчезли. Вот, скажу, что за все время лечения заболевания и во время его протекания, как бы это было, наверное, дней за 5 до лечения в общей сложности 15, около 15 дней где-то, мы потеряли из 48 кур, мы потеряли 3 особи. Сейчас наша птица абсолютно здорова, ее здоровье нормализовалось, у курей нет таких признаков, как чихание, сонливость, потеря аппетита, даже у молодняка, который более подвержен этому заболеванию. Все хорошо. Вот так. Еще посоветую вам не заниматься самолечением, не назначать вашей птице, вашим животным антибиотик самостоятельно. Как бы если это более простое заболевание, можно еще попробовать, но с такими заболеваниями, как микоплазмоз, как цидиоз, бронхит, лучше не шутить и посоветоваться с ветврачом, обратиться в ветаптеку. Там вам помогут разобраться в этом всем получше, назначить лечение. Вот так. Все, наверное, на этом будем заканчивать. Хотел поделиться своим опытом, который касается лечения такого заболевания, как микоплазмоз. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. И всем пока.